Корней Чуповский. Краденое солнце. Солнце по небу гуляло и за тучу забежало. Глянул зайка в окно, стало зайке темно. А сороки-белобоки поскакали по полям, закричали журавлям. Горе, горе, крокодил, солнце в небе проглотил. Наступила темнота, не ходи за ворота. Кто на улицу попал, заблудился и пропал. Плачет серый воробей, выйди, солнышко, скорей. Нам без солнышка обидно, поле ёмнышко не видно. Плачут зайки на лужайке, сбились бедные с пути. Им до дома не дойти, только раки пучеглазые по земле во враге лазают. А во враге за горою волки бешеные воют. Рано-рано два барана застучали в ворота. Тра-та-та и тра-та-та. Эй, вы, звери, выходите, крокодила победите, чтобы жадный крокодил солнце в небо воротил. Но мохнатые боятся, где нам с этим сражаться? Он и грозен, и зубаст, он нам солнце не отдаст. И бегут они к медведю в берлогу. Выходи-ка ты, медведь, на подмогу. Полну лапу тебе лодырю сосать. Нужно солнышко идти выручать. Но медведю воевать неохота. Ходит-ходит он, медведь, круг болота. Он и плачет, медведь, и ревет. Медвежат он из болота зовет. Ой, куда вы, толстопятые, сгинули? На кого вы меня старого кинули? В болоте медведица рыщет, медвежат под коряками ищет. Куда вы пропали? Или в канаву упали? Или шальные собаки вас разорвали во мраке? И весь день она по лесу бродит, но нигде медвежат не находит. Только черные совы из чащи на нее свои очи таращат. Тут зайчиха выходила и медведю говорила. Стыдно старому реветь, ты не заяц, а медведь. Ты пойди-ка косолапой, крокодила и сарапой, вырви солнышко из пасти. И когда оно опять будет на небе сиять, малыши твои мохнатые, медвежата толстопятые, сами к дому прибегут. Здравствуй, дедушка, мы тут. И встал медведь. Зарычал медведь, и к большой реке побежал медведь. А в большой реке крокодил лежит, и в зубах у него не огонь горит. Солнце красное, солнце краденое. Подошел медведь тихонько, толканул его легонько. Говорю тебе, злодей, выплюнь солнышко скорей, а не то, гляди, поймаю, пополам переломаю. Будешь ты, невежа, знать, наше солнце воровать. Ишь, разбойничья порода, сапнул солнце с небосвода и с набитым животом завалился под кустом. Да и хрюкает с просонья, словно сытая хавронья. Пропадает целый свет, а ему и горя нет. Но бессовестно смеется, так что дерево трясется. Если только захочу, и луну я проглочу. Не стерпел медведь, заревел медведь, и на злого врага налетел медведь. Уж он мял его и ломал его, подавай-ка сюда наше солнышко. Испугался крокодил, завопил, заголосил, а из пасти зубастой солнце вывалилось, небо выкатилось. Побежало по кустам, по березовым листам. Здравствуй, солнце золотое, здравствуй, небо голубое. Стали пташки щебетать, за букашками летать. Стали зайки на лужайке кувыркаться и скакать. И глядите, медвежата, как веселые котята, прямо к дедушке мохнатому толстопятые бегут. Здравствуй, дедушка, мы тут. Рады белочки, рады зайчики и белочки, рады мальчики и девочки. Обнимают и целуют косолапого. Ну, спасибо тебе, дедушка, за солнышко.